Вы знаете, там очень трудно рассмотреть все судно целиком. По предварительным данным, это ну, по предварительным, потому что же все на дне находится, покрыто как минимум ну, вот, то, что на поверхности, даже это покрыто 40-сантиметровым слоем ила. Но предположительно это судно длиной 27-30 метров, шириной 13, 14, 15. Но очень много различных предметов, в том числе предметов самого судна, обшивки судна, ну и большое количество амфор очень просто раскидано там. Но надо еще, чтобы специалисты внимательно посмотрели, исследовали.